Здоров, братва, дорогие подписчики э, такого потрясающего канала, как Писуха на будущее. Ну, в основном, кажучи, крути ребята. Значит, э, я сегодня хотел сделать э, видеоролик, обзор на, значит, художественные произведения, которые я купил на днях. Э, значит, знаете, э, была такая програ программа, значит, е книга, там давали что-то 908 гривен на книжки. Вот я, получается, она просрачивается, что-то, по-моему, сегодня или завтра. И поэтому я срочно в порядке, позавчера, вырешив взять и закупить, значит, книжок. Значит, закупил я в двух разных магазинах. В одном за 495 сегодняшнюю книгу, вот эту вот потрясающую. А в другом на 400 гривен я закупил какого-то, ну просто лю лютой срани. Вот только сегодня пришла вся упаковка. Возможно, ждите обзора дальше. Но там я, по идее, трэша какого-то набрал, ну посмотрим, что было. Значит, смотрите. И сегодня такой коротенький максимальный обзор на всю книжку. Почему коротенький? Потому что, а, значит, вот вся вот штука стоила 495 ревасов. Я это еще такие как раз скажу. 495, 495, 495. А, и значит, в чем суть? Тут є виходить, безпосередньо сама кайдашева сім'я проти зомбі. Я коли я, взагалі вперше побачив цю назву, я, я одразу зрозумів, що це треба брати. Это шедевр має бути. І тут є безпосередньо сама кайдашева сім'я. Тобто, тут наполовину так ділиться книжка, що. Сейчас. Ну, получається. Виходить... На середині десь тут кайдашева сім'я, і далі вона йде до кінця. Да? От, причому можна помітити таким маленьким шрифтом. Без ілюстрацій. Ось от, така от вона. Це безпосередньо оригінальна кайдашева сім'я. А є те, ради чого я її взяв. Це кайдашева сім'я проти зомбі. От вона йде з самого початку першу половину. І тут можна помітити, що шрифт набагато якби ну, крупніший. Да? Я ж не ні, не 6. Ну може на відео це не дуже хорошо видно, але насправді він більше. А, Значить, що я можу сказати про саму книгу. Із особливостей, тут дуже багато ілюстрацій. І от таких от, таких ну, от, Наприклад, зараз з цією стороною поверну. Дуже багато таких от, як це... взагалі сама по собі доволі товсті сторінки. сделана она дуже как качественно напевно. ну так можно сказать со встроенным этим хирабора этой закладкой так называемой значит а теперь без по про саму сюжетную составляющую Взагалі я очікував прям какого-то лютого трэша но насправді там так, ну как будто автор змушували трошки, трошки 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 Трошки, короче, не шизовать, и какое-то, может, издательство, что-то такая какая-то херня. Поэтому книжка получилась, на самом деле, не очень веселой. Э, ну, сейчас, ну, дальше, короче, будет, в принципе, спойлеры, поэтому, ну, если вы хотите сами почитать, то... Э, я бы офнул это видео. Я вообще это видео никогда в жизни не включал, но раз вы уже включили, блядь, то смотрите дальше. Значит, в чем суть? Суть в том, что, так сказать, цем Оригинальные персонажи Кайдашевой семьи, но только сюжет, очевидно, совершенно другой. И, бля, про зомби, про этих, э, как это называется, это бля, ну такую херню, знаете, типа, как э, люди, на которые животных превращается, Какая-то такая параша. Короче, э, из забавного это то, что мама Кайдашиха не гриха, сын вот этот ее младший, бля, Кайдаш тоже негр. Э, э, сейчас. Старый Кайдаш, то хер знает. Не, нет, по-моему, абсолютно такой же. То есть, в принципе, единственное, что тут есть от оригинала, это э, что-то типа сеттинга, бля, и, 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 и персонажей. Из хороших моментов, я могу сказать, опять же, то, как она оформлена, да, то есть вообще прикольно, видите, вот такие картиночки какие-то, блядь, какие-то мертвые эти, долбоебы. А э, что еще? Сюжет, блядь, ну, сюжет такой, полушизовый, то есть есть забавные моменты, там, к примеру, значит, ну, вот опять же, про негра, да, вот, к примеру, забавный момент про то, что Кайдашиха, ну, так как она негр, то она, типа, какой-то там супер, этот, из какого-то племени, бля, из Африки, и знает заклинания, какую-то такую херобору. А, Что еще-то хорошего? Да, в целом при, Забавная вот, эта особенность Блять, про войну с Нахуй э, Этими самыми мертвецами Которые из Османской империи блять, Мертвецы из Российской империи это Главный босс в местном сеттинге Это, по-моему Да, это император Александр, якийсь там Российский, я не помню, либо блять, второй, либо третий Не важно, не суть важно вообще О цьому. А, Значить, що взагалі можу сказати? Ну тобто, взагалі прочитати типу, з яким-то корішем і потім діти вокальні приколи можна, але самому це читати в типу, ціллю отримати якесь? Як задоволення, може, якісь нові ідеї, то не раджу, тому що нових ідей тут особливо я не застрів, таких, скажімо, до яких я до цього ніколи не доходив. надто смешно, смешно тут ничего не маем. Что еще можно сказать? Художник сильность так себе. Сюжет такое. Грошей своих, ну, от, ну просто я отобрал за это, за 908 гривен, они тогда все равно испортились, типа, мне, а я, я считаю, бесплатно надо завести, ну, это бесплатно нормально, за какие-то там гроши, то есть, больше 200 гривен, я, я б не, не давал. От така оцінка, загальна оцінка, не знаю, якщо брати 10 з 10, я особливо багато книг в житті не читав. І жодної книги 10 з 10 я б не назвав, тому що ну, просто так скажем. Тому тут, ну, не знаю, пусть буде, ну трояк. Я все сказав. Все найкраще.